Я не пожалела 359 рублей, купила маски медицинские в Дикси, 10 штук. Читаем. Маска трехслойная, не медицинская. Маска гигиеническая не является медицинской защитной маской и не является хирургической маской. Не стерильна. Маска предназначена для защиты от пыли, тумана, ветра, пыльцы. Установили распространителя фейка о продаже защитных масок из китайской гуманитарной помощи в российской столице. Возбуждено уголовное дело по статье «Распространение заведомо ложной информации». Женщине грозит штраф от 300 до 700 тысяч рублей, обязательные или исправительные работы, либо ограничение свободы на срок до 3 лет. И вот комментарий официального представителя Следственного комитета Светланы Петренко. В ходе совместных мероприятий, проведенных следователями и оперативными сотрудниками, установлена личность подозреваемой. Это 38-летняя жительница города Москвы, которая занимается предпринимательской деятельностью. Во время следственного действия подозреваемая подтвердила факт размещения вышеуказанного видеоролика в социальных сетях, который впоследствии был просмотрен большим количеством пользователей. Фигурант уголовного дела доставлена в Следственный комитет и допрошена по обстоятельствам произошедшего. В ближайшее время ей будет предъявлено обвинение. Поехали. Да, я всех приветствую, друзья, у себя на канале. Сегодня у нас с вами снова повод встретиться глазами. У меня для вас есть интересный собеседник, точнее собеседница. Интервью с Екатериной я уже записывала. Кто не видел, ссылочку прикреплю. Посмотрите, очень интересная история, связана с нашими любимыми масками. Да, Екатерина в связи с этими масками попала в довольно-таки неприятную историю, которая длится уже практически год, да. И вот сегодня я бы хотела, чтобы она рассказала все-таки, как эта история развивалась дальше, какое она получила продолжение после того, как Екатерине присудили несколько часов исправительных работ за ее ролик для ТикТока, связанный с масками. Вот, Екатерина, расскажите, пожалуйста, что же происходило дальше? Вам слово. Приветствую, Аня, еще раз. Приветствую всех зрителей и особенно всех тех, кто посмотрел первый ролик. И в ноябре месяце, да, мы записывали. И Да. от души просто каждому, там порядка 700 комментариев, и все просто настолько доброжелательны. И спасибо, спасибо, спасибо всем огромное за эту поддержку. Это действительно было неоценимо. И сейчас, наверное, я хочу выразить и мою радость, и, надеюсь, для многих это будет тоже хорошая новость, что приговор мне отменили. 17 марта суд апелляционной инстанции Мосгорсуда признал этот приговор незаконным и необоснованным. И вот уже практически месяц, снова уже середина апреля, мы получили наконец-то постановление. Я забрала свою технику в прошлую пятницу, это была отдельная борьба. Но еще маленькое неприятное событие произошло, что прокуратура не желает сдаваться, и она подала жалобу на решение Мосгорсуда в кассационную инстанцию, что они хотят обжаловать этот приговор, потому что они также считают его необоснованным и незаконным. Вот, теперь я не знаю, что там будет у нас дальше происходить, но, конечно, большое счастье, что мне попалась, видимо, очень независимая судья в Мосгорсуде, которая пошла против, наверное, прокуратуры и сделала все действительно по закону, приняв во внимание просто все факты и разложив по полочкам, почему мое деяние вообще не подходит под эту уголовную статью. Я извиняюсь, шерсть от мушки. И тем самым она признала за мной еще право на реабилитацию, на полное восстановление, да, там, чести, достоинства и моральных и материальных издержек. Так что мы будем за это тоже бороться. Вот такие вот события. Ну, может быть, конечно, многие не знают, да, эту историю с роликом моим, который я записала в прошлом году, 9 мая, где я купила в Дикси маски китайского производства, зачитала аннотацию, где говорится, что они защищают от ветра, пыли, пыльцы и тумана, и ошибочно, почитав до этого статьи и посмотрев ролики, сказала, что это гуманитарная помощь из Китая.
именно как бы это и было поводом возбудить против меня уголовное дело по статье 207.1 УК РФ о распространении заведомо ложной информации. Да, это так маленькое. Так, у меня кот. Он тоже. Ну, я рада все-таки, да, следила за этими событиями, постоянно Екатерине писала с просьбой рассказать, как это развивается история. И очень была рада, когда вы мне сообщили, что все-таки приговор был отменен. Это очень радостно, особенно на фоне последних событий. Я думаю, тоже следите, да, иски в Верховный суд не удается вообще никак это правду отстоять. И хотя бы такие маленькие победы, они все-таки придают Да, воодушевление. внушают надежду, да, что есть все-таки адекватные люди даже в судебной системе. И, правда, нужно все-таки не опускать рук, и если есть какая-то возможность бороться и доказывать свою правоту, то до конца, ребят, просто я верю в победу разумного, доброго, вечного. Скажите, Екатерина, а вот что все-таки помогло, да, вот какие доводы были вами использованы или вашим адвокатом, что действительно судья встал в итоге на вашу сторону? Ведь до этого мы же с вами обсуждали в прошлый раз, да, и не рассматривались никакие ваши доводы ни по поводу информации в интернете, то, что вы где-то читали, а вот что в этот раз сыграло в вашу Абсолютно все то же самое. Все то же самое. Единственное, что Андрей еще добавил все акты, которые выпускала там и Голикова, и товарищ Собянин по поводу всех дат, когда маски там вступили в законную силу, у нас режим вошел, когда уже гигиенические маски признали вообще в октябре месяце. То есть, ну, не знаю, насколько это сыграло роль, но мы уже просто вот все, что можно было, дело пришили, так сказать. А так, да, ну, это было, ну, действительно, все только разумное, что мы приводили доводы и в суде первой инстанции, и они не обращали на это внимания, и только вот, да, судья Мосгорсуда это все абсолютно правильно поняла. Скажите, а вот можно как-то, ну, я имею в виду вот эти доводы, которые вы использовали, их можно как-то обнародовать? Ну, вот мне чисто с юридической точки зрения интересно. Ну, я просто имею в виду, может быть, кто-то тоже попадет в такую ситуацию и будет отстаивать свои права. Есть такая возможность? Или пока вот сейчас еще прения с прокуратурой вам предстоят, да? Я, честно, не знаю, насколько это возможно, да, выкладывать в общественный доступ решение апелляционное. Но я знаю, что у моего адвоката уже брали интервью, там, «Коммерсанты», еще какие-то издания, он давал свои комментарии, такие, рассказывал более с юридической точки зрения. Я поняла. Ну, я уточню этот вопрос. Хорошо, хорошо. Но суть в том, что, да, судья первое, что она признала, что данное деяние вообще не подходит под эту уголовную статью, что ни следствием, ни судом первой инстанции не установлено ни причиненного вреда, ни там, каких-то угроз жизни, не установлено, что у меня было преступное намерение, то есть какое преступное намерение. Но, тем не менее, их обвинения, они не подкреплялись ничем, кроме их каких-то выводов и доводов. И то же самое сейчас в их апелляционной жалобе заместитель там, прокурора указывает на то, что нет, все было доказано, она хотела, она зачитала аннотацию с маски, и, значит, она призывала их не носить. Даже если это так, это нигде не звучит, да, то есть вы не можете какие-то выводы на основании того, что я зачитала аннотацию к маске. И я же зачитала правдивую информацию. Ну, это они, видимо, додумали. То есть додумки, да, и они считают, что это как-то можно приобщить к закону. Это очень смешно, конечно. И уже, понимаете, даже речь не идет вообще, что это гуманитарная помощь. Они почему-то начинают приводить доводы именно. То есть, а где самая главная причина, по которой вы возбудили уголовное дело, да, что это не гуманитарная помощь. То есть про это забыли уже все и начинают просто придираться к абсолютно неподходящим под закон вещам. То есть очень забавно. Я надеюсь, конечно, что не примут их жалобу. Очень на это надеюсь.
Ну а есть вообще шанс, да, что история не получит какого-то печального дальнейшего продолжения? Просто обсуждали этот Ну, вопрос с ну, адвокатом, что он сказал, что, говорит? пожалуйста, пусть делают, что хотят, как бы мы не будем этого Мгм. бояться. И, ну, многие мне люди сказали, что вряд ли у них что-то выгорит. Это же еще плюс материальные затраты и с их стороны, со стороны там прокуратуры, государства. И Мгм. очень смешно было, когда я приехала в Нагатинский суд подписывать эту их апелляционную жалобу, что я получила, что я возражаю против взыскания с меня, да, материальных издержек в их процессе. То есть мало у вас было издержек и отнятой техники, с вас еще хотели Да, пошлину да, взыскать, я да. То правильно есть ты понимаю? либо возражаешь, либо не возражаешь. Я думаю, как можно вот не возражать? Да, пожалуйста. Хотите, забирайте с меня все. А как вообще происходило, вот вы рассказывали, да, история, когда вы забирали свою технику обратно? Сколько вы ее не видели? Год прошел, да? Как у вас Мая забрали при обыске, компьютер? да, у меня изъяли технику, то есть практически Да. через месяц будет год. Вот этот мой ноутбук, с которого я сейчас с вами общаюсь, наконец-то он со мной, мой родненький. Я, кстати, зашла в историю посмотреть, где же они бывали. Непочищенная история на ноутбуке, в телефон вычищен весь. В ноутбуке видно, Мгм. что да, лазили по моим личным сообщениям в соцсетях, ВКонтакте, в Фейсбуке. А, то есть там все это было сохранено, и они Ссылкой всем этим обхода, да, пользовались, да? пожалуйста, я зашла. Да, вот смотрите, любуйтесь, Мгм. где мы побывали. Ну, хотя бы все в Ну, сохранности, я да? надеюсь, Все ну, аккаунты я сохранены? единственное, что я, конечно, потом вышла вообще даже из iCloud, тут же и сменила все пароли. Произошло, наверное, на следующий день. И я не знаю, как бы, удалось ли им в дальнейшем. Но судя по тому истории, что нет, не Мгм. получалось. Единственное, что уже после оглашения приговора ко мне кто-то пытался войти в WhatsApp. Несколько дней подряд мне приходили запросы с паролем. Я не знаю, что это было, но техника была еще не у меня на тот момент. Мгм. Ну, хорошо, радостно, да, что так все произошло. Помните, Екатерина, в прошлый раз я вас спрашивала, вот, да, каких случаях подобных вашим вы слышали? Вот за этот год еще каких-то новых, может быть, историях вы услышали? Ну, вот кто-то также был привлечен к ответственности, или, может, кому-то тоже удалось отстоять свои права? Да, Не я слышали вы о слышала таких об одной историях? истории, но на самом деле вот наше дело это первое вообще, скажем, за весь этот срок, которые смогли отменить приговор. То есть мы создали Мгм. практику, можно сказать. А на стадии следствия в Санкт-Петербурге женщина записала видеоролик, что ей диагностировали инфекцию и отпустили домой с Богом на общественном транспорте. Ну, в принципе, таких историй миллион, я лично знаю. И она записала об этом видеоролик, я его лично не видела, я слышала только об этом деле. И ее привлекли по этой статье. Ну, это для меня вообще просто абсурд. И, по-моему, пришлось поднимать видеозаписи с камер наблюдения общественного транспорта, что она действительно там ехала, что так и есть, что вот диагноз. И на стадии следствия дело прекратили уже. Ну, это просто Мгм. Ну, то есть, я так понимаю, действительно, отстоять правду очень и очень трудно. да. Как правило, это все заканчивается другим путем. Ну что ж, печально, конечно. Нет, ну, с одной стороны печально, с другой стороны радостно. Я целый год ждала этого радостного известия. Ну, меньше года. Мы же с вами осенью общались, да? Когда меня обвинили, А, да, вот это. что все да, да-да-да, год с начала дела, что все таки это все закончилось. Здорово, здорово, я вас поздравляю, Катя. Я надеюсь, что и с прокуратурой дальше ничего не получится, и вы наконец-таки вздохнете свободно. Я представляю, сколько нервных клеток у вас это отняло. А вообще можете поделиться вот личными ощущениями, да, вот после всей этой истории? Какие у вас эмоции внутри остались? Я Что вы чувствуете, да? Жалеете об этом, не жалеете? Вообще какой-то вывод для себя сделали личный? личный вывод, что система сожрет любого, да. Лучше туда не попадать.
О том, что жалею или не жалею, я не хочу в таких вот рамках это оценивать, потому что это, ну, случилось и случилось. Значит, для чего-то и для кого-то, возможно, это произошло. Ожидания, то, что оправдают, не оправдают, я уже тоже в какой-то момент, ну, не то, что все равно, да, ты уже просто понимаешь, что, ну, твоя жизнь не изменится, как бы кто тебе палки в колеса не ставил, слава богу, все живы, здоровы, материально это материально, ну, нет, пойдем дальше просто, мы решили все. Даже когда судья ушла на решение, Андрей, адвокат, встал и так вот тихо себе под нос стал бубнить, что все, дальше я работаю вообще бесплатно, пойдем до Верховного суда, мы там вообще там квартиру сдадим. Он уже отчаялся. Я говорю, Андрей, говорю, успокойся, сядь. И у меня не было никаких ожиданий, что она сейчас скажет, конечно, ну, внутренний мандраж, он присутствовал, но все, я вот как в вакууме. И вот она стала все это оглашать, и когда она говорит, я отменяю, у меня пауза, я смотрю на Андрея, думаю, а почему он не пляшет? Я не так что-то понимаю. И она начинает дальше зачитывать, что вот Екатерину Александровну оправдать, и тут у меня потекли слезы в какой-то момент, и это прокурор увидела, которая с стороны обвинения была, она отвернулась и ушла как просто спиной, стала дальше слушать. Неужели там иногда просыпается совесть все-таки? Ну, это было заметно, да, что ей неприятно на меня смотреть, скажем так, по внутренним ее ощущениям. И судья это все так буднично зачитала, то есть никаких фанфаров. Андрей стоит такой без эмоций, все в масках, кроме меня, конечно. Я была с открытым забралом, смотрите, как есть. А как вас пропустили в суд? Просто я даже видела в Верховном суде, не всех пропускали. Честно, у нас же было 2 там заседания, то есть на 1 марта назначили, мы прождали 2 часа, нас пригласили в судебный зал, зачитали, судья сама ходатайствовала о переносе слушаний. Я тогда не поняла, конечно, у меня зародились маленькие надежды, что, возможно, ей надо подумать, возможно, ей нужно было на меня посмотреть лично. Я не знаю, почему она сделала этот перенос. Но если бы приговор был не в мою пользу, я думаю, она бы просто его зачитала на тот момент. Ну, вот я для себя такие выводы сделала. И она перенесла все это на 17 марта. 17 марта мы также прождали очень долго. Слушания друг на друга накладывались, откладывались. Тоже зашли 2 часа спустя. И я забыла все вещи. Сумку забыла. Ушали на заседание, оттуда выбежали. Я все вернулась, поблагодарила, сказала спасибо, и все, мы ушли. Я, наверное, потеряла мысль. Ну, про внутренние ощущения. И ты думаешь, что да, сейчас будет состояние праздника, что сейчас все будет кутеж. И, ну, да, я там первым делом мужу сообщила, он меня ждал у зала суда, потому что не пускают и без масок, да, вот то, что в Верховном суде, я тоже смотрела ролики, что не пропускают. А в Нагатинском суде вообще всем все равно, даже на контроле. Судья, которая меня также приговаривала, она вообще тоже, в принципе, не носит маски. Я ее ни разу не видела в маске ни на одном заседании. Видимо, хочет дышать свежим воздухом. В Мосгорсуде, да, они все, там несколько пунктов контроля и рамки, и потом еще на этаже. Ты это все проходишь, охрана в маске с металлоискателями, все это обыскивают. Я, честно, не буду врать, проходила ли я через рамку в этой маске или нет, но в зале суда я была точно без маски. Мне слова никто не сказал. Все они в масках, то есть я не понимаю. Тоже радостно слышать. Наденьте вашу любимую синюю. Ну, и все-таки эта радость, она вроде уже и не радость. Все, мы вышли, с мужем вроде обнялись, все хорошо. Андрей там сразу звонить вышестоящим людям, узнавать, почему так произошло все-таки. Никто не знал, какое она решение примет, но такие внутренняя информация.
чтобы Ну, то есть больше готовились к тому, что будет да, отказ, да? ему Мгм. сказали, что сверху, да, был какой-то шухер, но какое решение примет судья, никто не знал из них до конца даже, там, в прокуратуре или над прокуратурой. То есть, видимо, Мгм. эта женщина все-таки имеет какое-то свое собственное мнение, я надеюсь. Потрясающе. Очень радостно это слышать. Ой, я рада, Катя, да, что все-таки эта история так закончилась. Буду держать, продолжать за вас кулачки, что она закончится окончательно, и вы наконец-таки сможете отдохнуть от всего этого, от адвокатов, от судов. Я представляю, как это вас вымотало, что ваш компьютер, ваша техника, ваши кошки Ну, снова с может, вами. Впереди лето, весна, лето, да, нужно отдыхать и радоваться все-таки этому времени, хоть как у нас не пытаются это все внимание от жизни отвести на всякие непонятные для меня вещи, пусть эти вещи останутся, да, там, и мы будем продолжать жить и радоваться жизни. Поздравляю вас еще раз и спасибо, благодарю вас. Анечка. Да, что не сдавались, это Да, ценно, правда. вот Не все готовы идти до было конца. ну, сколько шансов сказать, я признаю вину, да, и на следствии, на суде первой инстанции, и все. Ну, я понимаю, да, это, конечно, материальные затраты, и, возможно, не все могут себе позволить, да, там, платного адвоката идти до конца, но это не миллионы, скажем так, и, в принципе, можно подсобрать. Честь Честь того того стоит, я стоит, думаю, да. да? В чем то себе откажешь, естественно, да. Ну, понятно, что отпуск я и так не выездная, и давай, во-первых, куда ты сейчас поедешь. Но вот сейчас мы надеемся, начать ремонт в детской комнате. Я думаю, хорошо, что мы на радостях не купили никакую Турцию. Решили заняться ремонтом. Это точно. Наша вселенная нас бережет, я думаю. Это да. А почему вы сказали невыездная? Это еще на какой-то период Нет, будет ну, распространяться это только, ну, то ограничение, да? есть, до 17 марта, до апелляционного решения я была не А, выездная из Москвы. мгм, И как с я меня поняла. сняли это ограничение, да, первым делом я бы, наверное, если бы у нас не было затеи ремонта, поехала бы там путевку куда-нибудь на моря брать. И это было бы очень печально. Ну, я думаю, лето впереди, море можете найти Ну, поближе. Я вам желаю отдохнуть, да, и благодарность большая вашему адвокату, время. а, тоже за стойкость, за знание. Это тоже ценно, действительно, что люди готовы, как вы говорите, иногда и не за плату, а действительно Да, за честь вот наше защищать и моё дело, отстаивать права. правда, Это да. дорогого стоит. Да. Я рада, что и в его практике как специалиста, да, появилось такое дело, где, ну, действительно, первопроходец, можно сказать. И он так чуть-чуть такой плечики расправил, там, еще молодой, да, и я Молодец. думаю, для карьеры хорошо будет это. Ну, я думаю, если можно будет, мы сможем показать его, да, ну, я имею в виду ссылки какие-то на него оставить, вдруг кому-то пригодятся его услуги, Почитаю ну, если Андрея это возможно, Андреевича. да. Хорошо. Ну, я думаю, там уже где-то есть статьи, это точно в «Коммерсанте». И Мгм. если вдруг нужны контакты, да, я, конечно же, дам всегда. Всё. Да, Хорошо, попрощайтесь. Екатерина. Благодарю вас еще раз, да, и я со всеми прощаюсь на этой радостной ноте. И всем желаю, кто, возможно, находится в такой же стадии борьбы, доводить дело до конца, насколько это возможно вам по силам, по финансовым ресурсам, и действительно испытывать такие же эмоции, счастье и удовлетворение хотя бы от таких вещей, да, от возможности отстоять правду и свое честное Правда, имя. что уже за идею. Идти за идеей просто, да. Ну, а что остается? В такое время Скорее всего. живем, да. Благодарю вас, Спасибо, Катя, Аня, еще раз. вам за весь этот отклик. И надеюсь, что, все, кто был рад и поддерживал тогда, вернее, не рад, а поддерживал, будет сейчас рад. Спасибо вам большое. Я уверена в этом, да. Всем Всё, всего доброго. счастливо.